Пастернак, волны. Здесь будет все, пережитое, и то, чем я еще живу, мои стремления и устои, и виденное наяву. Передо мной волны моря, их много, им не мыслим счет, их тьма, они шумят в миноре, прибой, как вафли, их печет. Здесь будет спор живых достоинств, и их борьба, и их закат, и то, чем дарит жаркий пояс, и чем умеренный богат, и в тяжбе борющихся качеств займет по первенству куплет за сверхъестественную зрячесть огромный берег Кабулет. Мы были в Грузии, помножим нужду на нежность, ад на рай, теплицу льдам возьмем подножьем, и мы получим этот край. И мы поймем, в сколь тонких дозах с землей и небом входит в смесь успех и труд, и долг, и воздух, чтобы вышел человек, как здесь. Чтобы, сложившись средь бескормиц и поражений, и неволь, он стал образчиком, оформясь во что-то прочное, как соль.